это ты, братец Огонь? Да. Скажи-ка, братец Огонь, метель-то кончилась? О, какая метель, братец Камин. Давно весна на дворе. Да, вот это я задремал. Да, если бы не ветер, я бы уже давно погас. А что ветер? Как он? Все летает. А есть какие-нибудь новости про ребят? Сейчас узнаю. Эй, ветер! Ау! Послушай, ветер, Что такое? ты, братец, с крыши видал? Скажи, что в новых краях. Ты вдруг услышал, увидал? Что слышал я? Да, скажу. Случилась такая беда. В санях царицы зимы исчез мальчишка без следа. А видел что? Что видел я? Ты Герту встретил в пути. Она, бедняжка, никак не может Гая след найти. Слышишь, ветер, если узнаешь что-нибудь про Герду, ты подуй нам погромче. А чего же не паду? Я только летаю да пою.